Андрей Кюшек, директор ЭБР в Украине. Скажите, пожалуйста, вот сейчас был подписан очередной этап да, на пути к держанию кредита. Что вы, ваше, думаете, как представитель ЭБР в Украине о этого? Вы что-то знаете о а? Ну, я там был сам лично, но для нас конечно, самый важный аспект это, это наши отношения как банк к городу. Я очень рад, что Житомир у нас Является пилотным проектом, который мы э, будем финансировать под программой э, э, E5P, то есть для э, энергосбережения в Восточной Европе. Насколько спокойно вы даете деньги для ажиотомера? Насколько спокойно вы работаете в Украине, грубо говоря? Вы знаете, банкиры э, никогда не должны быть совсем спокойными. То есть, э, есть, конечно, риски, но я бы сказал так, что э, в принципе, риски связанные с проектами теплоснабжения и энергоспережения в городах, они насколько диверсифицированы, что в принципе как портфель я вижу там очень огромного потенциала, и, и риск на весь портфель. Житомир удалось стать пилотным городом в этом проекте благодаря чему, по вашему мнению? Ну, вы знаете, всегда финансируют первыми те, которые быстрее других бегают. То есть Житомир с самого начала показал желание с нами работать. Быть первым всегда сложно, потому что есть многие аспект подготовления проекта, которые просто никто из них не знает, как их решать. Но я бы сказал, что команда города, команда мэра настолько нас помог, так что мы вместе могли и на центральном уровне с правительством решать все эти проблемы. Какие проекты у вас еще есть? Кроме энергосберегающих, или вообще в, в рамках энергосбережения. У, у нас, я бы сказал, во-первых, в общем у нас очень много проектов. Интересных еж... для, для небольших городов? Ну, я бы сказал, что все-таки проекты, связанные с энергосбережением в теплоснабжение городов. Это для нас самый такой важный э, стратегический у нас подход на эти проекты. Есть другие города, где мы подготовим э, такие же проекты. Например, э, уже подписали э, кредитный договор с городом э, Тернополь и подготовим еще э, некоторые другие проекты с другими городами. Э, Востоке и в Западе. Только что мы услышали о неделе энергетики. Что это такое? К чему же это? Нам приятно, конечно. Но вы знаете, всегда как-то важно объяснить не только индивидуальные конкретные проекты, важно объяснить, почему все это важно. И вот такие конференции, я думаю, они как-то помогут э, обществу э, и, в том числе и гражданин э, Украины и жителей этих городов, лучше понимать, зачем это нужно. Потому что простой подход может быть, что залог это всегда опасно. Зачем нам кому-то там платить проценты и так далее. Но мы вот по, в рамках это, этой конференции стараемся показать, насколько это важно, насколько эти проекты сам самоокупаемая само, покупаемое, достаточно короткий срок. С помощью кого или чего будете иллюстрировать? Где есть уже удачные примеры реализации подобных проектов? Может, не в Украине? В других странах? Конечно. Да. Да. У нас, например, вот Болгария была один из самых таких первых стран, где мы начали такие, такие проекты. И действительно, и там работа с правительством на центральном уровне и с разными городами нам удалось действительно как-то иметь такой позитивный эффект энергоспоряжения. А кто приедет на эту неделю энергетики? Кто, кого, кого будете приглашать? Ну, это мы, во-первых, это не мы только сами будем разживать это, это инициатива Евросоюза, так что там будут люди и политики, и люди в секторе, у, которого есть, у которых есть конкретный опыт. Со стороны Европейского банка будет руководство с Лондона и люди которые непосредственно работают с проектами в Украине. Спасибо, тогда увидимся